Выручка, скажите, который... как, как, как действовать бывает им эти тендер, чем я винрацию Ну, во-первых, давайте по порядку. Выручка, о которой говорит Петр Чернышов, это выручка операторов. Это не доходы в бюджет. Это две разные вещи. Доходы в бюджет будут складываться от налогов, естественно, с оператора, но и плюс еще создание рабочих мест, которые оператор делает. Он внедряет новые технологии, то есть он дает работу там, подрядчикам, которые начинают строительство процессы другие абсолютно в экономике происходят, развивается продажи. То есть здесь как бы говорить однозначно, что выручка оператора не будет достаточно большая, поэтому и сборов в бюджет не будет много, это неправильное утверждение. А с точки зрения конкурса уже добились сейчас, что все-таки будут три лицензии выставлены на конкурс одновременно. Поскольку рынок нельзя монополизировать и давать только одну лицензию для того, чтобы кто-то выигрывал, кто-то потом демпинговал, поскольку другие операторы тоже ответят на это как бы, встречное предложение будет следующим образом. Если они не смогут предоставить конкурентные услуги, у них останется только конкурировать с ценой рынок от этого не будет выигрывать, абсолютно. Якщо мы буду, давайте поговорим просто для коррестовачей. Что это означает? Что нет 3G и сколько есть данных о том, что в третий термин послугами смогут использоваться понад 10 миллионов абонентов, так? Якщо Я, ми думаю, что... це... Я думаю, что даже больше. Если, если 3G будет запущено на сети трех операторов, то сейчас практически 80% всех клиентов, которые в сети есть, у них есть 3G-телефоны. То есть 80% от 45% 47 миллионов, посчитайте, это гораздо больше. Их будет коштовать эти послуги? Дело в том, что здесь очень просто. УТЭЛ уже три МОП предоставляет услуги, тарифы известны, вряд ли они будут дороже, поскольку операторам нужно будет конкурировать. То есть уровень этих услуг не будет дороже, чем то, что уже есть сейчас, в том числе и у PeopleNet, а в том числе и у Интертелекома.